Приветствую вас, дорогие подписчики и не подписчики. Кто еще не подписан, подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить видео. Ну а мы нашли время выбраться на коп, на то же самое место, где нашли сибирскую монету. Сейчас это место досконально пробьем. Из находок что будет, покажем. Не переключайтесь. Смотрим. Два брата-акробата у нас, как всегда, вместе. На симплексе мы будем ходить на прошивке 2.78 на режим поля и с минус одной чуйкой. Вот такая тарелочка. Кузяевский завод. Скорее всего, ранее советская. Возможно. Монетосик. Монетосик, это у нас 3 копейки. Ранее. То ли 34 год, то ли 54 год. Трешечка. Ну ничего, почистится, нормально будет. Забираем. Ага, думал монета. Чуть сердце не ёкнуло. Монетосик. И опять у нас советик, рамочник. 48-го года. Забираем. И опять монетосик. Непонятно. Какалик какой-то. Забираем, почистим, посмотрим.
Ага. Манитосик. Это у нас центы или сантимы. 3 льва, 36 год, 1936 год. 50 сантимов. В хорошей в такой патине. Приятной. Забираем. Что-то где-то пропало. А вот она. Ага. Это манитосик. И это опять рамочник. Куда же тут без рамочников? Рамочник 49-го или 48-го года. Забираем. Климочка, климочка. Свинцовая. А, манитос прямо сверху лежит. Но убиенный. Убиенный. Ну, советик, скорее всего. Забираем. А вот и еще манитосик. И тоже убиенный. Тоже как Алик. Но, скорее всего, вот на этом месте был фундамент дома. Так как идет возвышенность. Ну ладно, забираем.
А вот он, монитосик. Сверху лежал, грязью припорошенный. Тоже как калик. Империи пока не видать. Империи не видать. Ладно. Вот на одном месте уже 3 монетки. Монетосик. И опять убиенный, и опять как калик. Даже непонятно, что это такое. Ну, это с подполья, с дома. Это вот в подполье, в домах вот своих, вот такой сохран. Когда лежат на одном месте и на них постоянно что-то капает. Вот монетки приходят в такое состояние. Ладно, забираем. Монетосик вот сверху прямо лежит. Рамочник опять. 48 или 43 год. Да. Забираем. Ну что поделать? Монетосик. И опять, скорее всего, рамочник. И опять убиенный. Эх. Что ж такое-то? Что-то к империи-то совсем не тянет. Монетосик. Очередной какалик и очередной советик. Да, скорее всего. Монетосик. Тоже сверху. Тоже убитый. Одни советы. Какальная сегодня. Ну что, вот такой вот какальный день. Империи нет. И походу ее уже здесь не будет. Флакончик вот такой вот пузатенький.
какало. Даже чистить нет желания. По находкам вы сами все видели, одна печаль. Но мы не унываем, кто ищет, тот всегда находит. На этом будем заканчивать. Не забываем подписываться, ставить лайки. Всем пока.